В эфире самый быстрый вид спорта, где выступают лишь лучшие из лучших. Крылья бы обломать. Впервые за все годы чемпионата у нас самолет-кукурузник. Да просто смертник. Дасти, тебе соревноваться с самыми быстрыми самолетами. Я боюсь высоты. Он у вас что, с кабиной не дружит? Главное не как быстро ты летаешь, а как ты летаешь быстро. Ты можешь подняться гораздо выше, чем думаешь. Ракета! Он готов. Надо же, кто прилетел! Мордасти! Дасти полей-поле. Огородник! О, вы бульдог! Как зовут? Зови меня просто Ишани. Я Эль-Чупакабра. Сколько всего ждет нас вместе? И смех, и слезы, и танцы! Яху! Правда, не друг с другом. Ни на что не отвлекайся. Она словно луч света для летящего в темноте. О, как свежее фосфорное удобрение для гибнущей свеклы. Комплименты — это не твое. Позволь сказать танкер символы авиации. Но ты же тачка. У Амиго раздвоение личности. Тебе конец, это говорю я. Слингер! Дыши в мой пыльный хвост! Ты посрамлен! Нью-Йорк принимает. Поналетели тут с ферм. Это Дасти полей-поле. Я попал под грозу! Теряю высоту! Милая история о верности и дружбе. Как у собак. Нет здесь никаких собак. Ну а бульдог? О, гадость какая! Падаем! По курсу замок! Уходи вправо! Ты мой спаситель. Ты что, плачешь? Англичане не плачут.